такое имя. Всем привет, ребята, с вами я. Сегодня я буду чековать Хидеки. Давайте уже начнем. Ну, сперва у нее аватарка очень крутая и красивая. У нее шапка с подписчиками артами. Ну, много подписчиков, прям самой так сильно хотелось. Стиль приятный, но по сравнению с моим. Да. У нее дата регистрации 2014 года. И у нее есть Инстаграм. Всем пока!